мы приехали сюда именно на «Москвиче», но это такая некая определенная, очень приятная ответственность, потому что эту машину в Европе уже забыли, хотя мы помним, что «Москвич-412» и «Москвич-2140», но их очень много уходило на экспорт, более половины всех выпущенных автомобилей. Мы едем на «Москвиче-408, и, ну, приятно, действительно, вот мне внутренне очень приятно быть здесь именно на «Москвиче», потому что с этим автомобилем у меня связана масса приятных воспоминаний, и для европейцев это такая загадка, что это вообще за машина, какой там двигатель, как она едет, и тем было приятнее оказаться на довольно высоких позициях, потому что, ну, может «Москвич». Да? Мы продолжаем одну очень важную славную традицию. Ровно 110 лет назад два автомобильных журналиста, Андрей Нагель и Вадим Михайлов, на автомобиле «Руссобалт», заметьте, российского производства, участвовали, кажется, это было второе ралли Монако, она тогда еще называлась Монако, а не Монте-Карло. Прибыли они своим ходом из Санкт-Петербурга, снега было очень много, испытывали самые разные сложности и лишения, и даже заняли какое-то там далеко не последнее место, хотя участников там было, дай бог памяти, меньше 2 десятков. Но вот сам пример, сам принцип, да, то, что два автомобильных журналиста на автомобиле российского производства здесь, в Монако, это что-то да значит. Ну а после того, как мы наконец-таки добрались из Реймса в Монте-Карло, собственно и начинаются сами спецучастки. Нас ждало 4 полноценных дня гонки. Базовый лагерь расположен причем не в Монте-Карло, а в Валансе. Сами мы жили километрах в 70 от стартовой зоны, потому что в городе абсолютно все забито. Поэтому расписание получалось достаточно жестким. Рано-рано утром тебе уже нужно было выезжать на старт, и проезжать ты в день по 300, а то и 400 километров, причем все горными дорогами. Итак, наш самый первый гоночный день на ралли Монте-Карло. 3, 2, 1. В целом принцип организации ралли заключается в том, что нужно постоянно выдерживать норму времени, то есть соблюдать среднюю скорость. Как между КВ, но там допустимо опережение, но в любом случае на следующий пункт контроля времени ты должен приехать точно вовремя. Между пунктами КВ есть как бы такие вставочки, это спецучастки, где ты должен абсолютно идеально точно выдерживать среднюю скорость. Для того, чтобы контролировать ее, есть штурманское оборудование. У нас такое оборудование тоже есть. Оно позволяет выдерживать, точность движения, наверное, плюс-минус метр. Или плюс-минус, меньше 0,1 секунды. Да, нужно просто остановиться и ждать, пока не разрешат ехать дальше. Все, останавливаемся, стоп. Поехали. Направо. Дальше, конечно, начинаются сложности. Иначе было бы все слишком просто. Например, среднюю скорость сложно выдерживать, когда дорога извилистая, когда она идет вверх, вниз, когда она скользкая. Когда ты встречаешь местных жителей. Когда ты встречаешь местных жителей. Потому что спецучастки не перекрыты. Да, совершенно верно. Мы пару раз просто останавливались, потому что люди едут в булочную, останавливаются, там, поговорить друг с другом, с соседом там, и так далее. Это опасно, просто позиция опасна. Через метров 50. Это просто так, хорошо. 200 шпилька. Левая почему-то нарисована. Ну и, конечно, вот эта секция со шпильками заставила попотеть. Есть один нюанс, то что у нас колесо цепляется за подкрылок. Надо все-таки с ним разобраться, потому что как бы психологически ты в этих левых поворотах сбрасываешь. А можно ехать быстрее на мост, правильно? Друзья, приятного аппетита вам. Мы сейчас в ожидании въезда на КВ. Мы нагоняли график, и у нас минут 40 свободного времени, 2 спецучастка пройдены, поэтому в ближайшем магазине был приобретен скромный гоночный обед, главное в котором это крекеры с шоколадом, печенье с шоколадом, потому что глюкоза на гонках это самое главное. Москвич красавчик, все окей, все едет. Есть пара вопросиков, которые, я думаю, мы сегодня устраним до въезда в закрытый парк, но глобально, тьфу-тьфу-тьфу, едем. И вы только посмотрите на эту зиму во Франции. А знаете еще, что интересно? Вот мы катаемся здесь по региональным дорожкам, между деревнями. И как-то я не очень понимаю, как здесь будет реализована в будущем электромобильность. Потому что здесь, на самом деле, условия, мало чем отличаются от российских, где мы привыкли, что вот, мол, большие расстояния,
негде заряжать, нет инфраструктуры. Все то же самое. В день здесь легко можно накатать 200-300 километров вот этими горами. Где здесь заряжаться, если даже дома здесь не отапливаются, здесь экономят электричество. Поэтому, честно говоря, помимо крупных городов, очень слабо себе могу представить, как вот здесь, в этом регионе, и в подобных регионах будут себя чувствовать электромобили. И, собственно, весь автопарк — это по-прежнему маленькие французские хэтчбеки, бесконечные Clio, очень много дизельных двигателей с механикой. Все как было 10 лет назад, а уже через 10 лет все должно стать по-другому. Слабо верится. Куда бы ты ни приехал, вот такой закрытый парк подобный, или просто стоянка перед пунктом контроля времени. Самые дорогие стоят иномарки, ты приезжаешь на Москвиче, вся толпа всегда вокруг Москвича, изучают, интересуются, и выглядит он у нас действительно интересно. И главное, что, всем в диковинку, вот это вот классическая поза, все подходят и смотрят на эмблему, а там же на кириллице написано МЗМА, Московский завод малолитражных автомобилей. То есть никакого ответа французу это не дает. Тогда он обходит автомобиль и начинает смотреть, что там на крышке багажника. А там опять же кириллица и «Москвич». И когда у него варианты заканчиваются, он уже спрашивает, а это «Жигули»? Но ты ему говоришь, что нет, это «Москвич». Благо, есть такая бумажка от организаторов, где я представлен как кондуктор, а «Москвич», собственно, как «Москвич» по латинице. Им становится понятно, что это за машина. И плюс к этому, помимо просто зрителей, которые для своего удовольствия все это смотрят, для своего интереса, мы еще встречали съемочные группы, и операторы местного телевидения, какие-то фотографы. То есть это, достаточно серьезное, значимое событие. Понятно, что, наверное, оно, не может сравниться с этапом чемпионата мира по ралли, который здесь прошло буквально 2 недели назад. Но, наверное, в кругу любителей именно вот подобного рода техники, это одно из самых значимых событий года. Нюансов вот в этом принципе соблюдения средней скорости столько, что новичкам практически никогда не удается показать высокий результат в подобного вида соревнованиях. Мы, наверное, все-таки можем себя назвать не очень новичками, потому что и с Вовой мы уже больше 10 лет ездим, и ралли 3-й категории у нас в России тоже существует, и в том числе на классических автомобилях. Какой-то опыт вроде накопили. Хочется надеяться, что он и помог нам вот на 20-е место прямо сразу в первый день приехать. Для меня это второй случай участия в ралли 3-й категории. И, кстати, второй на «Москвиче», потому что первый мы с Никитой тоже ехали на моем «Москвиче» 2140. Сложно выдерживать, среднюю скорость на прямых участках, которых было, к сожалению, много, но вот там, где начинаются извилистые дорожки, серпантины, подъемы, вот здесь действительно, вроде бы у тебя совершенно смешная задача, 48 км в час, по правилам больше 50 км в час средняя скорость быть не может, кажется, смех, вот любой человек возьмет прокатный, не знаю, Fiat, Opel, поедет в горы, он будет ехать быстрее, но это только так кажется. Если вы такой же хитрый, запутанный и узкий участок дороги возьмете, по которому заставляют ехать вот этих старичков и старушек, и даже на современной машине засечете свою среднюю скорость, держу пари, что, скорее всего, она окажется меньше, чем нужно ехать вот на таких «Москвичах». На Ленче Стратос, наверное, это сделать проще. И вот тут действительно нужно уже газ в пол, ехать по траектории, все точно вымерять. И тут как раз становится понятным, а зачем же люди сюда приезжают на таких серьезных автомобилях. Потому что когда я, был далек от этого, пока я это своими глазами не увидел, тебе кажется, смех. 48 км в час, берешь стандартный абсолютно «Москвич», хоть «Запорожец», едешь, спокойно побеждаешь. Но, друзья, посмотрите, кто здесь в верхней части таблицы. Audi Quattro, Porsche 911. Люди недаром выбирают быстрые автомобили, потому что здесь действительно масса мест, где очень много решает шасси, двигатель, тормоза, и в целом водительское мастерство. И тем приятнее, что «Москвич» абсолютно не подвел. Классная машина, понятная. О, круиз-контроль, 4-я. Я до педали нажимаю. Здорово ехал мотор, прям реально вез, хорошо была подобрана коробка передач, подвеска работала классно, потому что когда ты смотришь, что вроде бы зачем мне такая высокая машина, а дороги-то там неровные, они рельефные, камни, а уж если снег и колея, то тут уже, прям «Москвич» — это царь и бог, и действительно он едет значительно быстрее, чем все эти кажущиеся очень-очень
грозными иномарки. Ездить здесь действительно тоже надо уметь. И, в принципе, не так сильно уходит расстояние, если ты вот по широкой траектории идешь в таких местах. Но это если она, опять же, короткая, то есть узкая, да, если она широкая, то будет больше. Чуть-чуть добавлю. Давай, секунду, наверное, да. И пока ты здесь не окажешься, ты это, кстати, не поймешь, потому что кадры, я думаю, что даже, наверное, самые красивые это не передают, потому что когда ты находишься именно внутри старого автомобиля, вся эта скорость, она как бы умножается в 3 раза, наверное. Зависит от автомобиля. Наверное, в Гольфе в 1,5 раза, но в Москвиче точно в 3. Едем дальше к следующему спецучастку. А еще посмотрите, друзья, как нельзя делать штурманские приборы. Вот это вот с помощью этих кнопочек я корректирую наше расстояние по ходу движения. Одна европейская компания их выпускает, но кнопочки выступают над поверхностью коробочки, поэтому ты ее держишь в руках и постоянно нажимаешь пальцами на те, которые с краю. Поэтому 2 кнопки я уже оттюнинговал, теперь явно нужно пора и остальные. Да, качество. Russian tuning. Вот так выглядел сегодняшний, наверное, самый длинный, да, это спецучасток у нас 30 километров. Самый закрученный. Какие бывают интересные моменты с тем, что ты на дороге можешь встретить других участников, которые едут вроде как должны по своему времени, но у них случаются какие-то проблемы. Вот в данной ситуации снег был всему виной, мы догнали эту Альфу, и она нам, конечно, несколько там, наверное, метров 70-80 держала с опозданием больше секунды, что неприятно, конечно. Вот, но пускать не захотела, но благо, думаю, что это не сильно критично. Но все равно такого отставания. Она нам намекнула, что дальше может быть гораздо хуже, если Да. будет больше снега. Вот. Такие ситуации могут развиваться. Нормалее. В общем, ситуация интересная. Каждый новый спецучасток дает новую информацию, потому что для меня это все в диковинку, все в новинку. В целом довольно интересно. Но скажу честно, вот эти 40 или 30 километров спецучастка под конец уже концентрация подуходит, потому что следить за скоростью, за темпом, будет ли там шпилька или не будет, уже хочется просто ехать. Но интересно. Дави, сигнал. Там узко везде пока. Не надо здесь узко. Дави сигнал. Давай. 8 опоздания. Будет еще шпилька налево, хард. 6. Где-то вот она, шпилька налево, хард. Что там? 1,5. Одна. Впереди несколько шпилек, серпантин пойдет вверх. Наверняка, но всем рано или поздно такой попадается. Я изучил около 20, наверное, типов фонарных столбов, бордюрщиков, которые огораживают дороги, таких вот каменных стен в виражах, различных заборов и почтовых ящиков, потому что все эти ориентиры указаны в дорожной книге и используются при так называемом подбивании расстояния на спецучастках. То есть примерно каждые 300-500 метров в дорожной книге дается какой-то характерный ориентир. Продолжаем держать скорость. Если увидишь щит бежевый с 3 полосами, спокойно, также продолжая держать скорость, его проезжаешь, и после него можно сбрасываться, пока мы на доме. Ты сидишь и высматриваешь такой столб. В точке прохождения столба ты корректируешь расстояние в своем штурманском приборе. Посмотреть просто по сторонам, там куда-то по долинам, по горам, кинуть взгляд, честно говоря, удавалось крайне редко, только, может быть, между допами, когда большие какие-то перегоны
там 10 или больше километров появлялись. Но и там тоже есть чем заняться, и результаты посмотреть, так сказать, в онлайн в приложении, и прикинуть, что будет дальше по спецучасткам. Поэтому я бы сказал, что я бы, конечно, еще разок всю эту трассу проехал бы, но уже спокойно, с чувством, с толком, с расстановкой, и это заняло бы недели-две. Люди не зря сюда приехали. Каждый твой приветствие болельщиков явно сбивает темп. Если посмотреть кадры со спецучастка, это действительно выглядит очень забавно, потому что как бы я там смотрю на дорогу, на спидометр, а Никита постоянно высматривает кусты, столбы, заборы, кошек каких-нибудь, не знаю, черепичную крышу, причем он смотрит там в 10 раз внимательнее меня, только не на дорогу. Что-то там на дороге случается, и для Никиты это сюрприз, хотя вроде он очень внимательно туда смотрит, но на самом деле он смотрит не туда, а только по сторонам. Потом вбивает это расстояние. В общем, очень-очень специфический вид спорта, честно говоря, но что-то в этом определенно есть. Parce que son 33 Michael James O'Brien, surprise personne dénotée de 1979, il s'agit de l'équipage Retrospeed. Melnikov et Nikita Gudkov sur la Moskvich. Как дела? Хорошо? Хорошо. Окей. Bien. Tout va bien? Melnikov et Gudkov, le team sur la Moskvich 408 de 1966. Герой первого дня! Ребята! Ну как впечатление? Отлично. Наконец-то. Доброе раннее утро в Валансе, друзья. У нас очередной день, и сегодня мы стартуем среди первых в 7 часов 18 минут утра по местному времени, потому что в самый первый день мы оказались 20-ми, вроде бы там кого-то даже исключили. По-моему, 19-ми, да, 19-ми мы в итоге стартуем. В общем, Москвич окажется в очень хорошей компании среди Audi Quattro, Lancia Stratos, целой пачки Porsche 911, нескольких Гольфов GTI, Renault 5, такие быстрые, юркие машинки. Ну вот уже видно, что они прогревают двигатели. Вот, смотрите, GTI и Renault 5 среди лидеров. Вот там еще одна Renault 5. Это прям самая подходящая машина здесь для этих условий. Вчерашний день оказался не самым удачным для нас, при том, что вроде как ехалось все хорошо. На удивление получили довольно много штрафных баллов. Откуда они взялись? Хороший вопрос. Направили письмо организаторам, потому что по нашей программе, ну, все четко, все в нули. А по организаторской почему-то везде отставание на каждом пункте контроля времени. Будем разбираться. Впереди новый день. Сегодня должен быть полноценный снег на перевалах. Некоторые из них могут быть полностью заметены. Так что будет интересно. Пойдем прогревать москвича. Из регруппинга мы стартовали очень рано, и сейчас по местному 10:42, а мы уже проехали 2 спецучастка, причем второй очень-очень мне понравился именно дорогой. Классная она была, с разными ритмами, сначала достаточно тесная, медленная, затем вышли на широкую, вот, после опять крутая, ну здорово, и пара мест было со льдом, где, ну прям машинка даже подскальзывалась, в общем уже такое, более похоже на автоспорт. И самое главное, что сегодня у нас лучше бьются расстояния по нашему прибору и дорожной книге, поэтому есть шансы, что ну, каких-то необъяснимых штрафных баллов мы сегодня не получим или получим меньше, чем вчера. Потому что то, что произошло на 2 последних спецучастках вчерашних, это до сих пор для нас загадка. Ну и эта загадка отбросила нас в турнирной таблице достаточно далеко. Друзья, мы приехали на КВ, и посмотрите, где больше всего людей. Как всегда, все смотрят только на Москвич. Хотя рядом, да я еще не ухожу, рядом 911 BMW, но всех интересует только Москвич.
очень интересно ездить по Европе на советской машине. Причем, если Жигули, Ладу все знают, то Москвич, ну, это такая историческая терра инкогнита для французов. Шпилька левая. Что же, вниз поехали? Да, но будет еще второй перевал чуть повыше. Блин, одинаковые повороты, одинаковые деревья. Вот так дорожка решили. Вот это пошла жара. 400, шпилька влево. Что-то расслабилось. Налево 90. Одна секунда. Давай. Аска? Есть. Так, шпилька левая будет. Черт подрал. Испортили нам доп. Да, это все, это все. Только радость началась. Снежок пошел. Кайфец. Вот это, вот так все время надо было. И смотрите, пробка. Впереди что-то случилось. Я расстроен. Москвич красавчик. Наконец-то в родную стихию попал. И все понеслось. Короче, я в печали. Слушай, ну вот это кайфец. Просто кайфец. Вот такие ретро-ралли по мне. Сразу. Ой, Паршак заехать в гору не может. Вы посмотрите. Вот почему только под конец 29-го дня этой гонки начинаются такие дороги. Почему все время нельзя ездить по снегу? Чтобы у всех были минуты отставания. Ну, а не вот это вот ловля. Непонятно чего. Смотрим, Шкода. Братья У по нее соцлагерю. хорошая загрузка ведущих колес. Парни, приглашаю вас на спринт в Равенсково. Они в шоке, чтобы они просто вот сейчас по Альпам их раскидало. Едем со скоростью 25 километров в час за боевыми Поршами и Шкодой из фирменного шкодовского музея раллиной. И там еще вот такой вот караван. Выпал снег, и европейцы сказали: так, мы гоняться не будем, тут надо все почистить. И только вот первый раз за 25 дней, говорю, радость началась, и нам тут же ее остановили. Буквально 3, да меньше, мы 2 километра по снегу проехали и уперлись в пробку. Все. А уж какой был бы у них шок, если бы они знали, что мы на Москвиче едем без шипов. Без шипов. Слушай, ну вот это просто, смотри, как тут почищено. Вот это, поворот мы бочком с перекладкой туда. Блин, я просто в печали. Это настолько обидно. Вот такая классная дорога, просто единственная. Просто кайфануть. На те же 40, и здесь было бы уже просто очень приятно ехать. Его зад тяжелый, прости его. Моторище висит. Да. Когда он даже развернулся уже на выезде. Да, слушай, ну с такими людьми мы бы навезли просто. Тут без
так как за рулем на карты вообще не смотрю, для меня это просто вот я куда-то еду нон-стоп. Если Никита хотя бы ориентируется, сегодня мы там на севере, завтра на юге, потом на востоке, смотрит иногда по сторонам, для меня это просто лобовое стекло, бесконечная дорога, и к концу третьего дня, ну вот, абсолютно все нон-стоп. Сегодня с утра тоже, если бы завтра это продолжилось, я бы и завтра, ну вот уже вошел в такой ритм, знаете, бесконечный, вот этот вот зомби, сел, поехал. В этом, кстати, есть тоже свой особенный кайф. Там асфальт. Стой! А, нет, вылез. Ну что, друзья, третий гоночный день закончен, и посмотрите, когда ты поднимаешься куда-то высоко в таблице, то приезжаешь в закрытый парк фактически в пустой. Здесь 20 машин от силы, и вот это место, оно, скажем так, зарезервировано для российской команды. Здесь стоят Волги, там Ягуар, здесь BMW тоже наших друзей и товарищей. С точки зрения спортивных результатов сегодняшний день, скорее дал нам несколько загадок новых, потому что проблемы, которые нас преследовали вчера по хронометражу организаторскому, сегодня продолжились на самом первом спецучастке, где мы схватили невероятное количество штрафных баллов. Но второй и третий прошли гладко, хотя мы ничего не меняли ни в своей работе, ни в том, как вели автомобиль, как подсчитывали расстояние. То есть мы едем всегда одинаково, но при этом на первом СУ у нас какой-то 150 непонятно какое-то место, а на втором мы тридцатки, и на третьем тоже. Необъяснимо абсолютно. Будем надеяться, что завтра удача будет на нашей стороне. И самое грустное, что сегодня... Лянча БТ-8. Самое грустное, что сегодня был отменен участок со снегом, там, где Москвич мог по-настоящему раскрыться, и мы могли получить максимум удовольствия. Остается надежда, опять-таки, на завтра, на последний день. 5 спецучастков, в том числе 2 ночных, в том числе Коль де Турини. На самом деле еще ничего не ясно. Каждый гоночный день это не 100 и не 200 километров, это 400 километров, как правило, 350-400 километров по горам. Здесь практически нет прямых шоссе, где ты можешь поставить 100 км в час и ехать. Это все по горам. И сами понимаете, что такую дистанцию, она растягивается. Плюс спецучастки, на которых ты еще ожидаешь свою точку старта. И самое главное, что механики, которые могут тебе привезти шипованные шины, на которых по обычным дорогам ехать нельзя, на спецучастке они тебе могут пригодиться, если там много льда, они тоже вынуждены за тобой мотаться по каким-то срезкам. Срезки, сами понимаете, тоже вообще не прямые ни разу, да, и вот эти технички, Газели и Соболь, которые нас сопровождали всю дорогу, я думаю, что они накрутили, наверное, чуть ли не в 2 раза больше километров, чем мы в своем Москвиче, так что я думаю, что у механиков график еще более жесткий. Ну что, друзья, похоже, это, если и не конец, то такая серьезная пауза в нашем приключении во Франции. По пути на первый спецучасток финального дня что-то застучало в головке блока, видимо, что-то с клапаном. Понятно, что по времени мы уже на КВ серьезно опоздаем, получим массу штрафных очков, но хотелось бы доехать просто уже, наверное, да, довести машину до финиша. Клапан не возвращается в верхнюю точку. Похоже, его закусило на втулке. Нам важно на КВ приехать в нашу минуту, а КВ через 9 часов только будет. То есть 3 спецучастка и потом КВ. То есть если мы будем гнать, мы успеем. Если поднимем голову, никуда не успеем. Проще на 3 цилиндрах. Честно говоря, надежд я не теряю. Я думаю, что все получится. Мотор достаточно простой. На 3 цилиндрах вы сможете гнать? Сможем. Мы хоть на чем работаем. Ну что, первый спецучасток на 3 цилиндрах.
Смотрим. 10. Первое испытание стартсеместра. Давайте еще раз поясню, что же, собственно, такое штурманское ралли, в чем его суть. Хотя Никита уже несколько раз сказал, но еще раз по полочкам. Смотрите, вы приезжаете на старт спецучастка, и у вас задана средняя скорость его преодоления. Она не может быть выше 50 км в час, как правило, это 48, 49, но не целые числа, а с десятыми долями, 48,3, 48,7. Вся эта информация забивается в штурманский прибор, который на экран планшета выводит, собственно, темп вашего движения. Посмотрите, там два таких прибора. Один указывает время. Если стрелка стоит вертикально, значит, вы идете строго в графике. Если она начинает отклоняться влево или вправо, то вы либо отстаете, либо опережаете. Причем стрелка это все показывает с точностью до 1/10 секунды. И наверняка в видео вы частенько слышите звуковой сигнал. Он означает, что вы не в графике более чем на 0,3 секунды. Да-да, здесь такой уровень соревнования, что это уже много. И нужно либо разогнаться, либо чуть сбавить. Поэтому на самом деле, когда я еду по спецучастку, постоянно я кашу взгляд вправо на этот прибор, при этом левый глаз у меня смотрит налево, там, где у меня цифровой указатель скорости и пробега, такой красный блок расположен слева от руля, ну и немножко остается внимание, собственно, на дорогу. Вроде бы кажется, что все это достаточно просто, но именно горные серпантины, они заставляют действительно попотеть, потому что очень закрученные дороги, на каждой шпильке ты сильно теряешь скорости, поэтому нужно перед ней создавать задел секунда-полторы, и тогда на выходе из нее ты оказываешься в нулях. Еще очень интересно, что контроль скорости ведется в 12-15 точках по ходу спецучастка, причем ты не знаешь, где он будет, поэтому надо стараться всегда и везде ехать в нулях. Шпилька левая. Шпилечный участок. Километра 4 до финиша. Шпилька правая в нулях. Дым идет, все, тормози. Это антифриз, что ли? Так, давай место нормально найдем, пока едем. Так, чтобы никому не мешать, площадочка какой-нибудь в деревню поехали. Да, дымище, капец, все. Конец мотора. Ну, мы попытались. Вот так, друзья. Здесь вроде одна дорога. Короче, где-нибудь надо встать. Наверное, вот здесь. Да, давай. Все, хорошо. Я вот сюда выйду на ровное и разверну носом вниз, чтобы можно было его. К сожалению, мотор не доехал в финальный день. Не будем отравлять здесь климат. Никита. Это было неплохо. Это было Я шикарно. даже втянулся. Ну, обидно, конечно. Две обиды. Снег не дали. И дали до Монако второй раз доехать. Эх, ляпота. Ах. Что ж ты, друг москвич.
Обидно. Но это автоспорт. Ну а затем достаточно быстро за москвичом приехал эвакуатор, который отвез его, собственно, к автовозу. И затем не очень быстро, но машина добралась таки до Москвы. Действительно обидно, потому что не удалось нам с первого раза проехать через финишный створ в Монте-Карло. И особенно обидно, что мы пропустили еще и ночной доп Коль-де-Турине. Это такая вишенка на огромном тяжеленном торте исторического ралли Монте-Карло. На Коль-де-Турине вечером я все-таки съездил в качестве зрителя. Фантастические ощущения, когда гоночный дополнительный свет взрывает вот эту темноту, мимо тебя проносятся спорткары 70-х, 60-х годов с этими ревущими двигателями V8. Очень-очень впечатляет. Классно, действительно, и очень хотелось бы, чтобы москвич тоже промчал в этих условиях. Ну а пока разбор полетов, понимание, как нужно готовить машину к следующим стартам и, собственно, ожидание этих самых стартов. Произошло с Монте-Карловским следующее. Оборвало клапан выпускной. Клапаном разнесло камеру сгорания, седла в цилиндре, и также гильза была разорвана, погнула шатун, и пришлось все переделать. Спасибо всей команде, что удалось нам здесь оказаться, потому что верилось, скажем так, с трудом до самого конца, потому что в то, что будет готов автомобиль, в то, что мы подготовимся, да, в то, что все ребята, механики будут готовы выехать, в этом проблем нет. Когда мы действительно оказались здесь, не здесь, а там, в Реймсе, мы с Никитой, вся команда, технички приехали, Алексей Васильев с Волгами, и мы увидели там наш москвич, вот тут уже стало понятно, что, похоже, да, мы все-таки поедем в Монте-Карло. И таки до Монте-Карло мы доехали, к сожалению, только не удалось в самый последний день вот здесь финишировать через этот створ. Может быть, это такой, знаешь, задел на будущее, да, что было бы очень просто в первый же год приехать на абсолютно не обкатанной, только что сделанной машине, сразу показать какой-то хороший результат, тогда непонятно, чем вообще все эти люди здесь столько лет занимаются, если вот так может каждый. Но, наверное, это вот такой, знаете, такая автогоночная, щелчок по носу такой, что, не может быть так просто, так легко. Все-таки очень сложная, очень протяженная гонка, и, наверное, с первого раза она, не должна так легко покоряться, иначе... Лучшая тренировка – это участие, поэтому Согласен. все еще впереди. Да, и с такой командой, я думаю, что все действительно вполне возможно.